Урожай. А урожай чего, Лад? Мандаринов. А что ты будешь потом делать с мандаринами? Папу угощать. Папу ты угостишь. Потому что папа из Москвы приедет. Дети раскрыли все карты. Да, мы справлялись самостоятельно. И вот сегодня встречаем главу семьи из Зимней России. Порадуем поспевшими фруктами, только с дерева. Конец года, ноябрь-декабрь, на Средиземноморье сбор цитрусовых. Мы нашли такое прекрасное дерево, и не одно. Хозяева не хотят собирать. Дали нам добро, сказали, собирайте, сколько влезет. Название мандарин, по одной версии, пробралось с родины дерева, из Китая. И как-то связано с названием чиновников, которых отличали оранжевой одеждой. Мы предложили хозяйке собрать их для нее, но она говорит, что у нас их столько, что нам они совсем не нужны. А в магазинах тем временем так называемая мандариновая мармелада, джем, варенье по-нашему, стоит в среднем 2 евро за баночку. Интернет полон рецептов переработки, вплоть до цукатов из мандариновых корок. Можно ли купить такие в Черногории? Цукаты, мандарины. А почему? Потому что мандарины очень тонкая скорая, и его тяжело заработать. Сейчас лимон еще не работает, потому что лимон еще зеленый, а апельсиновые корки, как цукаты, это идет нормально. И это всегда есть у меня. Сегодня мандариновые деревья на Средиземном море чуть ли не в каждом дворе и огороде. Сложно поверить, что завезены они в Европу были лишь в начале 19 века. Мандариновое дерево растет до 70 лет, развивается. Но плоды начинает приносить уже на 4-й год. Как сказала хозяйка, поливают они его летом теплой водой. Очень важно, чтобы полив был у дерева. И обязательно, конечно, приствольный круг окапывают. Китай, откуда пошла эта культура, производит и сегодня мандарины в огромном количестве. За процессом наблюдает смотритель. Чао, мальчика. Как вы думаете, во сколько раз больше Поднебесная ежегодно собирает мандаринов, чем ее ближайший конкурент из Европы? Ответ будет в конце нашего выпуска. Вот пришли на рынок, ищем цукаты. А сложно сделать цукаты? Процесс производства требует 5 дней. Значит, это варится 4 раза, но нужно знать, сколько времени и на какой температуре. А потом это, когда сцедится, потом валяется в сахар. Не только да будет сладко, только заради этого, что сахар собирает влагу из его. И, значит, нужно 5 дней процесс производства одного продукта. И потом на конце идет нормально в сушилку. А сушилка натуральная, на воздух, нет электрическая. Электрическая за другие продукты. Соф, сколько хозяйка сказала лет этому мандарину? 40. На ты. 40 лет, да? Этому дереву. Говорит, Да. нужно обрезать его, оно очень хорошо обрезано. Каждый лист на дереве живет 2-4 года. В странах Северной Африки, где мандарины производят на экспорт, обработку деревьев на плантациях производят более 20 раз. Вот чем отличаются эти, домашние, от магазинных фруктов. Приятно, что эти цитрусовые натуральные, без химикатов. К сожалению, дерево, конечно, от этого страдает. Вот, например, такое количество шли здесь. Но известно, что плантации цитрусовых, например, в Тунисе, да и вообще по Средиземноморью, Марокко, обрабатываются за год больше 20 раз химикатами. Зато, в отличие от магазинных, эти мандарины можно есть прямо с кожурой. Она очень полезна. Из корки делают настои, которые и от кашля помогают, а сок, втираемый в больной участок, даже, говорят, грибковые заболевания вылечивает. Потому что у меня много. О, ничего себе! Вот. А вот мои.
Пойду виноград собирать. Если бы мы не собрали эти мандарины, они бы просто сгнили. На дорогах в районе Черногорской столицы частники продают мандарины ящиками. Можно купить по 5 евро за 10 килограммов. А вы хорошо по-русски говорите, да? Немножко говорил, это еще из школы осталось. М. А здесь есть много русских, и что знаю, кто культурный, хороший человек, я его говорю по-русски, а знаю быть тоже неприятный, если человек не культурный. А вот и ответ на вопрос, прозвучавший в начале ролика. Китай, безоговорочный лидер в мандариновых делах, собирает их более чем в 5 раз больше, чем его ближайший европейский конкурент Испания. Китай ежегодно 17 миллионов тонн, а Испания, занимающая второе место среди ведущих мировых производителей этих оранжевых цитрусовых, 3 миллиона тонн. В пятерке мандариновых лидеров за Китаем и Испанией следуют Турция, Марокко и Египет.